абсолютно согласен. Разойдется Майдан, закончится революция, и просто одна элита поменяется на другую. И абсолютно согласен, что кроме Майдана у нас ничего нет, никаких рычагов действия на власть. Абсолютно согласен со всем. Готовы содействовать, мы с этим Вопросы? Вопрос. Да, предложение. То есть вы говорите, давайте организуемся. Да, я абсолютно согласен. Я из-за этого и здесь, собственно, проехал 300 километров и я хочу обратно. Да, потратил деньги на бензин. Я только по одной причине говорю всех организовать в одну структуру. Предложение, да? То есть, э, во-первых, надо, наверное, уже не надо так прятаться, да, как раньше, и шифроваться. Я, чтобы попасть на форум, прошел крым рынок, да, когда я туда ходил, а туда, сюда. общем, ну, усложнена процедура вообще попадания на этот форум, очень усложнена и бюрократизирована. Второе. Можно увязать с народными радами как-то совместные действия, потому что я являюсь членом народной рады, там Политиков 5-10 человек. Понятно, что они как только закончатся да. а, выборы, тоже сказали, свободная Народная Рада, свободный Майдан, вообще все свободные. Mm -hmm. И mm -hmm. они входят в структуру Майдана нашего Одесского. Да, и очень четко там регулируют ситуацию, когда им надо и когда не надо. Я как бы просто наблюдаю за этим всем, да, понимаю, что пока мы им нужны, они говорят, приходите, приходите. Как только они станут не нужны, разойдитесь mm -hmm. по — Да, я за... Давайте э... увяжемся с народной Радой. — У гранией, нас в структуре есть который активист Евромадана По-любому. так, когда нас записывали тут на радость, до того, и мы, все еще были у власти, была шутка, да, сейчас. Вот ГОСБУ теперь весь эти списки и передадут. Нас там все сфотографировали, что там пару месяцев назад. Люди, которые решились на эту путь, отвечают. Достаточно, Я да. Я вас понял, отвечаю следующее. Как раз у нас в структуре Евромедана